И, наконец-то, у меня появляется в гостях Дэмоникен со своим третьим альбомом, который называется «Портрет». Доброе утро. Доброе утро Доброе утро. Кстати, ребята, у вас есть возможность сегодня выиграть эти вот альбомы. У нас есть два диска, которые мы разыграем обязательно на странице нашей Фейсбуке или ВКонтакте good Morgan. У тебя презентация вот альбома была 2 апреля. Да, да выход, дата выхода альбома 2 апреля. Я знаю, что это происходило в какой-то очень необычный способ для Украины. Ну, э, скажу так, что для Украины э, в этом году открылся iTunes-платформа, где музыку можно покупать. Э, не знаю, насколько наберет э, популярность обороты э, этот сервис, вот, но мы издали альбом в iTunes. И мы издали альбом на пластинке. Класс. Вот, что для Украины такой беспрецедентный случай. Потому что я знала, что Джамала тоже издала свой последний альбом на пластинке. Джамала, Бумбокс, Океан Эльзы, Манекен. Вот это первая партия артистов, кого напечатали в первую очередь. Мне очень приятно. Это И очень приятно. пользуясь случаем компании Moon Records, передаю привет. Класс. А пластинки пользуются популярностью? Вот у нас в Украине заказывал уже кто-то. Ты знаешь... Э физический носитель как таковой уже отмирает но в целом дарить подарки дарить музыку то есть это по сей день приятно и на мой взгляд есть некий такой модный ветерок который дует в сторону грамм пластинок потому что из всех носителей музыкальных пластинка это все-таки самый осязаемый да. источник ты его берешь руками ставишь включаешь и я понимаю что далеко не у всех есть аппаратура которая может проигрывать это но мы попробовали сделать пробный тираж и посмотреть как это пойдет то есть это отличный подарок, замечательный сувенир. Да, я знаю, что у тебя презентация альбома уже была много где в России, в каких городах, да? Это да, произошло? да, наш гастрольный тур начался с городов России, вот и в принципе продолжается. Я так э, представил себе, что весь наш год 2013 это все будет тур в поддержку нового альбома. Вот в Киеве же, конечно, пользуясь случаем, хочу, хочу пригласить всех в эту пятницу в 21:00 на самый важный для меня концерт в этом году – презентация альбома «Портрет». Вот. Для меня всегда выступление в Киеве – это очень знаковое и показательное выступление, где я могу выложиться на все сто, принести дополнительные инструменты из студии. Так что будут сюрпризы, будут приглашенные гости и буду рад видеть всех. И, пользуясь случаем, кстати, вот свежая новость, которую я не так сам давно узнал. Группа «Манекен» выступает на разогреве у певицы Ланы Дель Рей. 10 да, ты что? Да, 10 июня да. Есть, вот, будет еще одна возможность уже в сидячем режиме, скажем так, послушать еще раз творчество нашей группы да и кстати ты сможешь послушать как Лана Дель Рей поет вживую, потому что ты знаешь что слышал. очень много у кого сомнения слышал я да, с... нет я, я слышал категоричные мнения по да. поводу вот его творчества по поводу ее исполнительских качеств но вы знаете, я могу так сказать, как музыкант, который постоянно в этом крутится. Мне последнее время нравится музыка тех артистов, которые не обладают супер вокальными данными. То есть я имею в виду какую-то инди-рок музыку. То есть то, что касается молодых певцов мужчин, зачастую они не блещут какими-то ярными талантами, но, но их беру. музыка все равно цепляет и цепляет очень глубоко. Я, кстати, знаю, что ты альбом писал вместе с Санграйтером, какой-то немецкий режиссер. Да. да. О нем не так много знают в Украине, ты можешь рассказать больше? Это мой хороший друг и замечательный режиссер Чарли Стедлер. Я уже говорил, по большей, мне кажется, наибольшим его достижением является фильм в главной роли с Гарри Олдманом. Он называется ⁇ Дохлая рыба ⁇ Второй и третий альбом ⁇ «Манекен» мы плотно рука об руку идем вместе. То есть получается так, что я не являюсь автором слов. А он пишет в сети Да, раз, но да? я являюсь автором посыла и эмоций. То есть и Чарли... Когда садится писать текст, он уже понимает, о чем эта песня. Плюс э, у манекен запел на русском. Вот, да, что... кстати, единственная песня в альбоме. Вот она есть. И, кстати, мы видели видеоклип, тоже на эту работу в Лос-Анджелесе, да, по-моему, да, ты снимал. Да, я приходил на презентацию клипа к вам. Да. А, что ж это, первый опыт, который в принципе показывает, что появляется новая аудитория, которая. Приходит к творчеству манекен именно через эту песню русскоязычную обратный билет. То есть вот. ты хотела расширить таким образом, потому что, ну, ты же, как человек, который поет на английском, Тамата Джоус, вот тоже поет на английском. Я ей тоже задавала этот вопрос. Ведь все-таки в Украине, ты знаешь, ну, не совсем воспринимают. Все хотят, когда они танцуют, понимать, о чем это все, и напевать. Я, когда увидела этот клип, я подумала, «М -м, наверное, все-таки манекен захотел стать ближе mm -hmm. к людям. И я думала, ты будешь продолжать. Но я смотрю, одна песня только осталась. А -э, планировалось больше, планировалось больше песни но с такую строгую критику и селекцию прошла одна песня, но могу заверить, что это не одноразовый опыт, то есть мы... Порадуем еще слушателей русскоязычным материалом, может быть, украиноязычным, то есть не знаю. Но mm -hmm. в этом направлении мы будем дальше двигаться. Жень, спасибо тебе большое, что ты сегодня просыпался. Мне очень приятно, ты в таком настроении воодушевленном. Я думаю, это все перед концерта, И, конечно же, от хорошей музыки. Ребята, у нас есть два диска, будьте очень активными, и мы их, конечно же, разыграем. Спасибо тебе спасибо большое. Спасибо вам большое. Жду 7 числа в 21.00 на сольном концерте. Кто не сможет, не попадет. Или, быть может, хочет послушать еще 10-го на разогреве Улана дыры. Да очень советую, не пропустите, я думаю, будет очень интересно. И, конечно же, Гутен Морген продолжается, поэтому оставайтесь вместе с нами.